Так повезло. Да, вот это облом. Как это сказать на английском? И сейчас вы узнаете, почему я в душе. Маленькая жизненная история. Пару дней назад мы приехали из жаркого 40-градусного душного Рима в маленький городок на море. Вчера утром мы пошли на пляж и арендовали на 2 недели вперед sunbeds, шезлонги и зонт. И вчера прямо на глазах у нас поднялся какой-то дикий ветер и огромные-огромные волны, так что в море невозможно купаться. И вот уже 2 дня мы не ходим на море, сидим практически дома. Вышли погулять, сейчас мы пришли домой. Что вы думаете? We have no water. У нас нет воды. Никакой, вообще никакой, ни в душ, никуда, руки даже не помыть. По-английски. What a luck, what a luck. Ну, везет так везет, повезло так повезло, какая удача. Ну или какой облом. What a bummer, what a bummer.